Играю зайцев и оленей. Моя профессия – актер. Хотела я стать ветеринаром, сказали, не губи зверей. Судьей, банкиром, кулинаром и покорителем морей, но как-то никуда не взяли. Я не пилот, я не юрист, а как всегда хотела мама, держу в руках диплом артиста. Я для искусства, не для денег. Когда за деньги, то не то. Но вот долги и алименты, и маме ж надо на пальто. В метро бесплатно не пускают, и хлеб бесплатно не дают, ну и пускай. Зато потомки мои таланты воспоют. Вообще я всем довольна, на сердце руку положа. Пойду искать зерно для роли. Сегодня мне играть ежа.